Нет. Вы этого не чули? Небольшой экскурс в 2014 год. Президент Янукович сбежал, повторяю, на руководящих должностях в Украине. После Майдана, агентура КГБ СЦР и ФСБ России. В армии воевать практически некому, потому что армии нет. Два последних министра обороны Украины, Лебедев и Соломатин, Соломатин и Лебедев, были вообще гражданами России. То есть не просто агентами или агентами влияния, просто тупо гражданами России. Напомню еще, что представитель СБУ времен Януковича перед Майданом Якименко тоже был гражданином России. То есть фактически Россия управляла Украиной как через своих граждан, так и через свою агентуру. Крым забирают, на Донбассе развязывают войну под боем 9 областей Путину. Явно нужен и Киев, потому что без Киева рушится русский мир. Русского мира нет без духовной столицы, без матери городов русских. И в это время защищать Украину некому, как оказалось. Поэтому давайте скажем честно, если бы не эти ребята, вот Андрей Белецкий, его ребята, другие ребята, которые стали на защиту Украины, вооруженные силы Украины, оказались небоеспособны и недееспособны, встали эти ребята и заслонили с собой Украину. И это... И это всегда надо помнить, независимо от того, кем были эти ребята и кем они потом стали. И очень важный момент. А, Мариуполь спас полкозов. Руководство Украины совершило преступную сделку с руководством России. Андрей, может меня опровергнуть, а может и нет? Я знаю, что руководство Украины совершило преступную сделку с руководством России и отдало приказ украинской армии оставить Мариуполь. Да или нет, Андрей? Да, так вот. да или нет? Порошенко с Путиным договорились, я считаю, о том, чтобы Мариуполь сдать армии был дан приказ выйти из Мариуполя. И эти ребята, в количестве, сколько Андрей было азовцев? Ну, штурмовали до по посреднего 156 бит. 156 бойцов Азова спасли Мариуполь. Надо сказать, что эти ребята под руководством Андрея Белецкого спасли украинский Мариуполь от русского мира.